Почему ты чихаешь, когда не болеешь? Неужели твой организм просто так взбунтовался, решив внезапно выдать залп чиханий в самый неподходящий момент? Возможно, за этим скрывается нечто большее, чем просто случайное раздражение слизистой носа. Задумывался ли ты, что обыденный чих может быть ключом к разгадке тайн мироздания, своеобразным сигналом из тонких миров? В мире, где наука и эзотерика переплетаются в причудливом танце, даже такое простое действие может обрести глубокий смысл. Наши предки верили, что чих – это не просто физиологический процесс, но и мистическое подтверждение правды, знак свыше, проявление энергетических потоков, пронизывающих все сущее. И кто знает, может быть, они были ближе к истине, чем мы думаем. Готов ли ты отправиться в захватывающее путешествие, чтобы раскрыть тайны, скрытые за обычным чихом? Приготовься, ведь мы собираемся взглянуть на это явление под совершенно новым углом, сквозь призму древних знаний и оккультных практик. Чих как отклик на истину. Представь себе ситуацию, тебе рассказывают невероятную историю, и в этот самый момент ты непроизвольно чихаешь. Это не просто совпадение, это может быть подтверждение правдивости услышанного. Древние верили, что чих – это своеобразный камертон, настраивающий человека на волну истины. Когда мы слышим правду, особенно ту, которая резонирует с нашей душой, энергетическое поле вокруг нас начинает вибрировать с большей силой. Эта вибрация может проявляться в виде чихания, как способа организма сбросить избыток энергии и подтвердить истинность информации. Разве не удивительно, что наше тело способно реагировать на правду таким необычным способом? На энергетическом уровне чих можно рассматривать как выброс энергии, вызванный резонансом с истиной. Когда мы слышим правду, она активирует определенные энергетические центры в нашем теле, особенно те, которые связаны с интуицией и духовным осознанием. Эта активация приводит к увеличению энергетического потока, который может проявиться в виде чихания. В мистических учениях говорится, что истина обладает особой вибрацией, способной проникать в самые глубины нашего существа. Чих — это как эхо этой вибрации, подтверждающее ее присутствие. Например, ты долго сомневался в каком-то решении, и вдруг, услышав слова поддержки от близкого человека, ты чихаешь. Это может быть знаком, что ты на правильном пути, что твоя интуиция подсказывает верное решение. Или во время медитации, когда ты достигаешь состояния глубокого покоя и осознания, тебя внезапно пробивает на чих. Это может быть подтверждением того, что ты приблизился к истине, что твое сознание расширилось и восприняло новые уровни реальности. Еще один пример. Ты читаешь книгу по эзотерике и внезапно чихаешь в момент, когда встречаешь определение или концепцию, которая кажется тебе особенно верной или резонирующей с твоим внутренним знанием. Это может быть подтверждением того, что ты нашел ценную информацию, которая поможет тебе на пути духовного развития. Чих как защита от негативной энергии. Чих — это не только подтверждение правды, но и мощный инструмент защиты от негативной энергии. В эзотерике считается, что чих помогает очистить энергетическое поле человека от негативных воздействий, таких как сглаз, порча или просто негативные мысли и эмоции окружающих. Когда мы подвергаемся негативному воздействию, наше энергетическое поле искажается и ослабевает. Чих помогает восстановить его целостность и защитить нас от дальнейших атак. Разве не удивительно, что обычный физиологический процесс может служить такой важной защитной функцией? С эзотерической точки зрения, чих – это своего рода энергетическая перезагрузка. Когда мы чихаем, происходит мощный выброс энергии, который вымывает негативные вибрации из нашего энергетического поля. Это похоже на то, как компьютер перезагружается, чтобы избавиться от ошибок и вирусов. В мистических учениях говорится, что негативная энергия имеет плотную и тяжелую структуру, которая может блокировать энергетические каналы и мешать нормальному функционированию организма. Чих помогает разрушить эту структуру и восстановить свободный поток энергии.
Например, ты чувствуешь себя подавленным и уставшим после общения с неприятным человеком, и вдруг начинаешь чихать. Это может быть признаком того, что твое тело избавляется от негативной энергии, которую ты воспринял от этого человека. Или ты находишься в месте, где чувствуешь себя некомфортно и тревожно, и внезапно чихаешь. Это может быть сигналом, что твое тело пытается защититься от негативной атмосферы этого места. Еще один пример. Ты работаешь над сложным проектом и чувствуешь сильное напряжение и усталость, и внезапно начинаешь чихать. Это может быть признаком того, что твое тело избавляется от энергетических блоков, которые мешают тебе сосредоточиться и эффективно работать. Чих как предзнаменование будущего. В некоторых культурах чих считается предзнаменованием будущего события. Например, если человек чихнул во время важного разговора или принятия решения, это может быть знаком, что его ждет успех или неудача. Толкование чиханий зависит от времени дня, дня недели и других факторов. Разве не интересно, что такое простое действие может быть связано с предсказанием будущего? С мистической точки зрения, чих — это проявление связи между нашим сознанием и коллективным бессознательным. Когда мы чихаем, мы как бы подключаемся к информационному полю, содержащему сведения о прошлом, настоящем и будущем. Эта информация может проявляться в виде интуитивных ощущений, предчувствий или, в некоторых случаях, в виде конкретных образов и символов. В эзотерике говорится, что время нелинейно, а скорее представляет собой многомерное пространство, где прошлое, настоящее и будущее существуют одновременно. Чих может быть моментом, когда мы кратковременно проникаем в это пространство и получаем глимпс будущего. Например, ты обсуждаешь с другом возможность новой работы, и в этот момент он чихает. В зависимости от контекста и твоих ощущений, это может быть знаком, что работа принесет успех, или наоборот, разочарование. Или ты планируешь поездку и внезапно чихаешь, когда представляешь себе место назначения. Это может быть предупреждением о возможных трудностях или, наоборот, предзнаменованием приятного путешествия. Еще один пример. Ты читаешь гороскоп и чихаешь в момент, когда речь идет о событиях, которые должны произойти в ближайшем будущем. Это может быть подтверждением того, что гороскоп правдив и что эти события действительно произойдут. Чих как проявление духовной активности. Чих может быть проявлением активности духовных сущностей, таких как ангелы, духи-помощники или даже души умерших. В некоторых традициях считается, что когда человек чихает, рядом с ним находится дух, который пытается передать ему сообщение или оказать помощь. Разве не волнующе думать, что обычный чих может быть связан с потусторонним миром? С эзотерической точки зрения, наш мир населен не только физическими существами, но и множеством духовных сущностей, которые находятся на разных уровнях вибрации. Эти сущности могут влиять на нашу жизнь, помогать нам или, наоборот, создавать препятствия. Чих может быть одним из способов, которыми духовные сущности проявляют свое присутствие и взаимодействуют с нами. В мистических учениях говорится, что духовные сущности обладают способностью манипулировать энергией и влиять на физические процессы, происходящие в нашем теле. Чих может быть результатом такого энергетического воздействия. Например, ты молишься или медитируешь и внезапно чихаешь. Это может быть признаком того, что ангел или дух-помощник услышал твою молитву и находится рядом, чтобы оказать помощь. Или ты вспоминаешь об умершем близком человеке и вдруг начинаешь чихать. Это может быть знаком, что его душа находится рядом и пытается тебя поддержать. Еще один пример. Ты чувствуешь чье-то присутствие в комнате, хотя никого не видишь, и внезапно чихаешь. Это может быть признаком того, что рядом находится духовная сущность, которая пытается привлечь твое внимание. Чих как способ очищения чакр. Чакры — это энергетические центры в нашем теле, которые отвечают за различные аспекты нашей жизни. Когда чакры заблокированы или загрязнены негативной энергией, это может приводить к физическим и эмоциональным проблемам. Чих может быть способом очищения чакр и восстановления их нормального функционирования.
Разве не удивительно, что простое действие может оказывать такое глубокое воздействие на нашу энергетическую систему? С эзотерической точки зрения, чакры — это вихри энергии, которые вращаются в определенном ритме. Когда чакры работают гармонично, энергия свободно циркулирует по всему телу, поддерживая здоровье и благополучие. Однако, когда чакры заблокированы негативными эмоциями, стрессом или травмами, их вращение замедляется, и энергия перестает циркулировать нормально. Чих может помочь разрушить эти блоки и восстановить свободный поток энергии. В мистических учениях говорится, что каждая чакра связана с определенными органами и системами в нашем теле. Чих может стимулировать эти органы и системы, улучшая их функционирование и способствуя исцелению. Например, ты чувствуешь боль в горле или проблемы с щитовидной железой, и вдруг начинаешь чихать. Это может быть признаком того, что у тебя заблокирована горловая чакра, которая отвечает за общение и самовыражение. Чих помогает очистить эту чакру и восстановить ее нормальное функционирование. Или ты чувствуешь усталость и отсутствие энергии и внезапно чихаешь. Это может быть признаком того, что у тебя заблокирована корневая чакра, которая отвечает за заземление и выживание. Чих помогает очистить эту чакру и восстановить связь с землей. Еще один пример. Ты чувствуешь тревогу и страх и внезапно начинаешь чихать. Это может быть признаком того, что у тебя заблокирована чакра солнечного сплетения, которая отвечает за уверенность в себе и самооценку. Чих помогает очистить эту чакру и восстановить чувство внутренней силы. Чих как способ усиления интуиции. Интуиция — это наша способность получать знания и понимание без использования логики и разума. Чих может быть способом усиления интуиции и развития нашей связи с внутренним знанием. Разве не заманчиво узнать, что обычный чих может помочь нам раскрыть наши скрытые способности? С эзотерической точки зрения, интуиция — это голос нашей души, которая знает все ответы. Однако, часто мы не слышим этот голос из-за шума и суеты повседневной жизни. Чих может помочь нам отключиться от внешнего мира и настроиться на волну нашей интуиции. В мистических учениях говорится, что интуиция связана с третьим глазом, энергетическим центром, расположенным в центре лба. Чих может стимулировать этот центр и активировать наши экстрасенсорные способности. Например, ты пытаешься принять важное решение, но не знаешь, что делать. Вдруг ты чихаешь, и в этот момент к тебе приходит ясное понимание того, что нужно делать. Это может быть признаком того, что твоя интуиция подсказала тебе правильное решение. Или ты встречаешь нового человека и внезапно чихаешь. Это может быть предупреждением о том, что этот человек неискренен или что с ним лучше не связываться. Еще один пример. Ты медитируешь и пытаешься получить ответ на важный вопрос, и внезапно чихаешь. В этот момент ты можешь получить инсайт или видение, которое поможет тебе найти ответ. Чих как знак благодарности. Иногда чих может быть знаком благодарности от Вселенной или от духовных сущностей за оказанную помощь или поддержку. Это может быть проявлением признательности за то, что мы делаем добро и помогаем другим. Разве не приятно осознавать, что наши добрые дела не остаются незамеченными? С эзотерической точки зрения, Вселенная — это живой организм, который реагирует на наши мысли, чувства и действия. Когда мы делаем что-то хорошее, мы посылаем позитивную энергию во Вселенную, которая возвращается к нам в виде благословений и возможностей. Чих может быть одним из способов, которыми Вселенная выражает свою благодарность за наши добрые дела. В мистических учениях говорится, что духовные сущности, такие как ангелы и духи-помощники, всегда находятся рядом, чтобы помогать нам и поддерживать нас на нашем пути. Чих может быть их способом выразить свою благодарность за то, что мы следуем своему предназначению и делаем мир лучше. Например, ты помог нуждающемуся человеку и внезапно чихаешь. Это может быть признаком того, что Вселенная благодарит тебя за твою доброту и сострадание. Или ты завершил сложный проект, который принес пользу многим людям, и вдруг начинаешь чихать.
Это может быть признаком того, что духовные сущности благодарят тебя за твой труд и преданность. Еще один пример. Ты молишься за здоровье близкого человека и внезапно чихаешь. Это может быть признаком того, что твоя молитва услышана и что ангелы оказывают помощь в исцелении. Итак, в следующий раз, когда ты почувствуешь внезапный чих, не спеши списывать это на случайность. Остановись на мгновение и прислушайся к своим ощущениям. Возможно, это не просто физиологический процесс, а послание из тонких миров, которое пытается достучаться до тебя. Может быть, это подтверждение правды, защита от негативной энергии, предзнаменование будущего, проявление духовной активности, способ очищения чакр, усиление интуиции или даже знак благодарности. Кто знает, какие тайны скрываются за обычным чихом? Будь открыт к новым знаниям и готов к чудесам, и ты обязательно раскроешь секреты, которые скрываются за этой удивительной и загадочной реакцией твоего тела.